Uh, скажи, будь ласка, полонені були? Ну, звісно. Достаточно uh, много. Ну. Які казки? Змінюються вони з часом? Чи все одно те теж нічого mm. не знаю? Мене просто сюди послали. Uh, Знаєш, Є среди... унікальні якісь ситуації. Да, так, Є Є є і определенна категорія, яка відбита повністю. Которая... Ну, от все, ви сам. фашисты каратели так и так далее. Вот uh -huh. у него есть свое мнение, своя позиция. Он там может не раскалываться и так далее. Опять-таки методы разные есть. Вот. Но ну, и он стоит на своем. Другие просто сразу ломаются и так далее. То есть э, были такие вещи, когда но ну, даже хочется с ним вот просто вот есть такие. Я не знаю, их они редко были, но были. Когда вот хочется поговорить, да. Вот на откровенку, вот какого хрена ты тут на моей и? земле? На русском языке, опять-таки, вот, ну, они, во-первых, в шоке, как это так вот на русском языке тоже с ним общаются и так далее, но... И, ну, когда ты ему вот показываешь, ну, примерами, да, вот мы Украина, да, мы абсолютно самостоятельные, у нас вот, да, у нас мы действительно стремимся к европейской, э, ну европейскому уровню жизни, у нас тут свои ценности, своя история и так далее. Но какого хрена ты у меня тут делаешь на моей земле, да?